Долгожданное, яркое утро прогоняет куда-то мой сон, и время идет, но как будто никогда мне не быть мертвецом. Во мне неистребима жажда вечного счастья, услышать песнь Херувима. Вот и молюсь я перед причастием. Господи, ты знаешь все обо мне, но разреши пред тобою раздеться. Самая грязная свинья на земле, чище, чем мои руки и сердце. Я предатель, я пуще Иуды. Не быть мне с тобой наверху. Я обещал, что больше не буду, и вновь навалялся в греху. Церковь для нас — это мать. Ты — безначальный отец. Научи нас не осуждать, принимая терновый венец. А в храме я грязную душу, словно в бане, отпарю, отмою. Оказалось, я все еще нужен тому, кто назвался любовью. Душа важна, а не кости. Что бы там ни говорили, мы всего лишь навсего гости в этом погибающем мире.